Здравствуйте. Это «Суть дела». С 3 по 5 сентября во Владивостоке состоится первый Восточный экономический форум ВЭФ, на который уже поступило свыше 2000 заявок, при лимите всего в 1000. Организаторы вынуждены выбирать ключевых игроков, отказывая мелким компаниям. Свое участие уже подтвердили японские Mitsui, Marube, Mazda Motor, Японский банк международного сотрудничества и другие. Китай будут представлять Азиатский банк инфраструктурных инвестиций, Фонд Шелкового пути и различные компании. Эта площадка для Дальнего Востока и Сибири может стать одной из ключевых для привлечения иностранных инвестиций из Юго-Восточной Азии. Вице-премьер и полпред президента России в Дальневосточном округе Юрий Трутнев заявил, что в оргкомитет форума поступило 2000 заявок при фактическом лимите в 1000 мест. По мнению замглавы Минвостокразвития Максима Ширейкина, у российской стороны теперь есть возможность выбирать ключевых инвесторов для участия в форуме. Партнерами форума являются все крупные российские компании, такие как «Газпром», «Роснефть», «Росатом», «Сбербанк», «ВТБ». На сегодняшний день зарегистрировано 400 российских компаний, участников форума. На фоне серьезного представительства стран Азии все же ожидаются участники и из европейских стран. Повестка форума уже сформирована. Ее архитектура и основные элементы состоят из 5 ключевых блоков. Первый – презентация Дальнего Востока в ключевых экономических секторах: лесопереработка, производство продуктов питания, транзитный и транспортный потенциал, развитие портовой инфраструктуры. Во втором блоке планируется осветить меры государственного регулирования, упрощающие реализацию инвестиционных проектов на российском Дальнем Востоке. Третий блок – взаимодействие Дальнего Востока со странами Азиатско-Тихоокеанского региона. Четвертый блок – возможность взглянуть на российский Дальний Восток глазами инициатора проектов и, собственно, через сами проекты, которые сейчас реализуются или находятся в высокой степени готовности. В пятом блоке планируется обсуждение стратегии развития Дальнего Востока. Преимущества российского Дальнего Востока очевидны. Логистические возможности, транспортная доступность, наличие портов, которые надо развивать. Мы можем конкурировать и по налоговым параметрам, административному сервису. То, что мы заложили в механизмы территории опережающего развития и свободного порта Владивосток, тоже может дать фору иностранным инвесторам. Очевидно, если ВЭФ заработает на полную мощь, то в России появится новая мощная инвестиционная площадка. Инвестиции – ключевое слово для преодоления нашего нынешнего кризиса и запуска роста экономики. После охлаждения наших инвестиционных отношений с Западом Восток может стать новой точкой роста российской экономики. Центр экономического моделирования Российской академии народного хозяйства оценивает возможное сокращение инвестиций в 2015 году в 25,8%. И это весьма оптимистический прогноз. Вывод капитала из России только растет, а это плохой сигнал не только для нашей экономики, но и для иностранных инвесторов. Проектный потенциал сотрудничества России со странами Азии заключается в инвестиционных проектах на сотни миллиардов долларов. Так что ветер с Востока может принести нам дождь инвестиций на фоне западной засухи. Это была «Суть дела». Всего вам доброго. Надеюсь, увидимся.